Авторы законопроекта сформировали бюджет, используя прошлогодний опыт. Он рассчитан на три года – 2013, а также плановый период 2014-2015 годов и носит выраженный социальный характер. Доходная часть краевого бюджета на 2013 год составляет 37,4 миллиарда рублей. Расходы более 38,5 миллиардов. Таким образом, дефицит бюджета составит 1 миллиард 200 тысяч рублей, что более чем в половину меньше прошлогоднего дефицита 3,6 миллиарда. Особенности бюджета этого, этого года основное – это сохранение то есть, самой социальной правности, как это было всегда, и выполнение или предусмотрение средства на исполнение указов президента. Основное – это повышение заработной платы по отдельным категориям, по отдельным категориям работников. Это культура, дошкольное образование, социальная сфера, дополнительное образование и так далее. Но поэтому будет отдельное представление правительства с определением процентов роста по каждой категории. Зарплаты вырастут уже с 1 января 2013 года. С их повышением нагрузка на бюджет возрастет на 1 миллиард 178 миллионов рублей. Кроме того, в 2013 году на 5,5% будет увеличен фонд поддержки муниципальных образований. С июля следующего года начнутся выплаты многодетным семьям за Байкале в размере прожиточного минимума, а это больше 7 тысяч рублей. Также принято решение создать резервный фонд правительства Забайкальского края в размере полумиллиарда рублей. Это даст возможность оперативно реагировать на нештатные финансовые... Ситуации, возникающие в регионе. Серьезной проблемой для краевого бюджета по-прежнему остается содержание военных городков. Не хватает средств на компенсацию разницы предприятиям поставщикам услуг между экономически обоснованными тарифами и тарифами, установленными для населения региональной службы по тарифам. Проект бюджета, предложенный правительством края, должен быть внесен на рассмотрение в региональное заг до 1 ноября. Катерина Гудкова, Евгений Погорелый. Время новостей.